Филологи, лингвисты. Без этих специалистов общество было бы безграмотным и неэрудированным. Ведь именно благодаря их работе наша речь обогащается, а ум и дух человека возвышаются. Одесский университет всегда был богат на выдающихся ученых. Один из них – Юрий Карпенко. Всемирно известный украинский ученый-языковед, член-корреспондент Академии наук Украины. Уже второй год подряд в университете проводят научные чтения памяти Юрия Александровича, который в свое время сделал огромный вклад в развитие филологического факультета. Выдающийся лингвист, причем, сказать, лингвист известны не только в пределах Украины, но и в пределах бывшего Советского Союза хорошо известен в Европе. Это один из лидеров Одесской филологической школы, это один из создателей Украинской аномастической школы, известный далеко за пределами Украины. Это автор более чем 500 работ. Это человек, который, под руководством которого стали кандидатами и докторами наук более чем 60 человек. Цифры поистине фантастические. Впрочем, неудивительно, ведь в свое время Юрий Карпенко стал самым молодым доктором наук в Украине и деканом филфака на то время еще в Черновцах. 40 лет своей жизни он посвятил Одесскому филологическому факультету, создал кафедру общего и славянского языка знания, возглавлял кафедру русского языка, а затем украинского. Его руководство стало периодом расцвета для каждой из них. Жаль, Юрий Александрович не успел получить звание заслуженного деятеля науки и техники, но знал, что награда вот-вот ждет его. В 2009 году выдающийся ученый ушел из жизни. Это был удивительный интересный человек. Я хорошо помню его как лектора еще, как, как студентом. студентом. его помню. Да? Я так сказать, много общался с ним. Вот, мудрый самодостаточный человек, живший ради науки, для науки и наукой живший и очень много сделавший сделавший в науке. И естественно, что... Такие имена, они не забываются, они не должны уходить. В этом году на научные чтения памяти Юрия Карпенко приехали более 150 ученых из 17 стран. За два года мероприятие вышло на уровень солидной, мощной международной конференции. Абая Кайржановича на чтение пригласил оргкомитет университета. Быть здесь он рад вдвойне. Приезд мой – это не случайный, потому что мой научный руководитель Моисей Михайлович Капыленко покойный, и Юрий Александрович Карпенко – это были большие друзья. Он работал здесь, в Одесском университете. Они издают ежегодно журнал «Мова». И я там, на этих страницах, публикую свои статьи по проблемам палеословистики. Нужна какая-то вторая или третья волна, когда наши ученики будут приезжать сюда и участвовать на этих международных конференциях и будут опробировать свои научные разыскания в области лингвистики. В университете имени Мечникова проводить научные чтения памяти Юрия Карпенко намерены и в дальнейшем. Тем более, что звучащие здесь доклады с большим удовольствием слушают как сами ученые, так и студенты. Декан филфака Одесского университета уверен, для человека, интересующегося филологией, эти чтения интересны и полезны. Поэтому в УЗИ надеются, что с каждым годом студентов, желающих поучаствовать в мероприятии, будет становиться все больше.